Как всем известно, что можно смотреть на три вещи. На огонь, воду, а третье там всегда по-разному. И я, в общем-то, с этим согласен и еду смотреть на костер. Кто-нибудь видел костер? Те, кто видел, те меня прекрасно поймут. Не, реально еду на костер. Вот. Но на самый большой костер в мире. Как вам такое? Серьезно, в общем, в городе Алисун проводится такое мероприятие в день солнцестояния каждый год. То есть они сооружают такую конструкцию из поддонов высотой 60 метров и поджигают. Так что надо посмотреть, что самое большое в мире все-таки, как-никак. Вот. Я по пути буду еще проезжать кучу достопримечательностей там, и так далее. В общем-то, все будет в одну кучу. Так что наслаждайтесь. Гей-пропаганда в небе. Вон он закат и дождик грибной. Когда солнце и дождик, это же грибной называется, правильно? Вот Тесла. Так, вот сейчас проезжаю город Лиллехаммер. Очень известный город Норвегии. Вот, известен тем, что здесь была Олимпиада в 1994 году. От себя скажу, что здесь нет ничего интересного вообще. Обычный норвежский маленький городок. Вон он, трамплин. Первая достопримечательность, которая мне попалась по пути, это тропа тролля. К сожалению, из-за тумана не удалось мне нормально заснять. Вот, то есть пару планов всего. Едем дальше. Еще будет много всего интересного. Выезжал я вчера уже под вечер. Начало рубить, дорога длинная. А гостишки, ничего, ни отеля, ни гостишки, ничего не было. Пришлось спать в багажнике. Так себе удовольствие. Сразу скажу. Вот. Ну ничего. Сейчас самое главное кофе раздобыть. И я снова в строю. Совсем китаец. Ночь в багажнике сказывается уже. Вот. Ну, фигня в том, что сейчас сезон и все занято. Я вот сколько не смотрел по пути, мест нет. Вот. Но я, в принципе, предусмотрел этот момент. Я взял свою палатку на всякий случай. Я очень надеюсь, что он мне не пригодится.
Вот, но если я ничего не найду, то буду раскладывать палатку. По-любому лучше, чем багажник. Такой план. Добрался я до конечной точки, к костру, он неподалеку находится. Вот. Выезжал с Осло, было 26 градусов, солнце светило, отличная погода вообще. Приехал на запад, такая вот херня вокруг, дождь, 12 градусов, ну такие вот особенности. По статистике один солнечный день в неделю, там 50-60 в году. Вот, а видео с костром прямо вот сейчас. Ghosts and devils come a-calling, calling my name out, lost in the fire. Sweet virgin, your blood is calling, calling my name out, lost in the fire. Да, это было что-то. Это просто, это один из самых крутых фейерверков, которые я вообще видел когда-либо. Вот, но экшен был действительно достойный. Вот, даже взбодрило меня немножко. Я поспал сегодня часа 3-4, но сейчас уже нули. Уже воскресенье у меня. Вот, я еще не спал. А надо бы. Вот. И к моему несчастью я не нашел, где остановиться, поэтому либо палатку где-то надо ставить, либо опять в машине надо ночевать, походу. И это еще не все видео, там еще впереди ого-го. Вот она, моя кровать. Сегодня матрас, спальник. Вот, и багажник. Именно вот так вот это все выглядит.
Не знаю, вчера в ту сторону головой, теперь в эту. Надо попробовать. Ладно, спокойной ночи. What you say? What you say? What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Это уже следующий день. Настроение отличное, погода замечательная. Вот. Еду сейчас по горе, прям по хребту по-норвежски. Follow me now, and follow me now. You follow me, follow na na.